Друзья, хочу вас попросить и подписаться на все каналы. Посылание есть в опису. Спасибо. Приятного просмотра. Привет. О а чем вы общаетесь? Война, политика чаще всего. Ну, я о том же. <схот> Алкоголь употребляете? Нет. Ну, как бы, как бы вообще да. Но на стримах нет. А вы стримите? Да. То есть где-то вы меня пишете, да? Да. А где это можно увидеть потом? В Ютубе. Так, вы что? А Если вы блогер, то как вы? Ну, не а пишите? вы мне сейчас скажите ответ на вопрос, стрим чай? Украина. Канал называется Пивданный Барс. Пивденный? Пивденный барс. О! Барс – это хорошее имя. Мне нравится Пума, Барс, Снежный Барс нравится, кстати. Ну, я, я, я почти Снежный Дзеркипивданный. Ясно. Откуда Снежный Пивданный? Из Одессы. Одесса. Одесса, Одесса – это интересный город. Вы там живете, в Одессе? Так. По национальности украинец? Так. Угу. Потому что в Одессе много евреев, например. Вы не еврей? Нет. Точно? Если бы вы были евреем, я бы, я бы не стеснялся бы этого. То есть вы православный или вы не религиозный? Э, был когда-то православным, после 22 -го года раздверовал полностью во всем. Что такое вас от религии отбросило? Очень много моих товарищей погибло. Вы служили? Я нет а товарищи погибли, а вы не служили. Вы лично испытывали какие-то... Да, я ходил, я ходил в Берзне, сейчас на русский язык, в марте, в марте 22 -го года в военкомат, потом ходил в Квитни. Нет, в меня интересует, вы лично через себя какие-то болезненные ощущения пропускали, то есть у вас были какие-то моменты, связанные со страданиями? С... Да, мы были и запои, и все остальное, потом занялся волонтерством. И как бы теперь моя жизнь стоит вокруг волонтерства, помощи армии и так далее. это очень как бы положительный момент. Ну, я около футбольщик, как бы я ультрас, поэтому очень много моих друзей, знакомых пошли защищать у еще с года. В Одессе эта ситуация не изменилась, то есть там не осталось, или как, ну, людей, которые все-таки поддерживают Россию? Да есть, они есть по всей Украине. И есть и, при Карпате, и в Закарпате есть тоже, которые живут в России. Вы люди. знаете, в Закарпате людей, которые поддерживают Россию? К сожалению, да. Что реально? Были в Закарпатии знали таких людей? Да. Я каждый год ездил, отдыхал в Сваляву. Угу. Поэтому, как бы, я знаю. Я на Закарпате Встречались именно да. с закарпатцами, я понял. Да. Вот, ну, это интересно. ну, Но Нет? у чуть по-другому. Там принцип другой. Там вот э, Россия уничтожит Украину, а мы пойдем к, к угорцам, к э, венграм. То есть там много венгров, которые мечтают вернуться в Венгрию, да, получается? Ну да, типа того. А вы с этим хорошо? Немного, немного. Не, не но есть, я, Нет, я ну, имею в виду, что есть. Они, а эти уроды есть кругом. Э, ну, сепаратисты есть везде, в любом городе, в любой стране, какая бы она ни была хорошая, классная, то сепаратисты будут всегда. Нельзя найти э, хоть одну страну, которая бы, чтобы на 100% все поддерживали свою страну. В любом случае, есть сепаратисты. А как вы вообще воспределя... определяете людей? То есть они ли однозначно враги или однозначно друзья, и середины быть не может или как? Mm, ну, для меня однозначно хороший русский это тот, который тепловизор не отображается. А всех остальных нужно пытаться воспитывать. Каким образом? Разговоры? Все у нас, все? Да? Заставить, не заставить никого ничего не можно. Именно разговоры нужно добиваться до мозга. Заставить его может согласиться, да, пытками всякими и так далее. Но это ж не значит, что человек, скажем так, вылечится. Вы понимаете, что россияне на протяжении многих десятков лет... Так, так я же про россиян сказал, что они невоспиту... невоспитуемые это не считается. Я просто всех остальных людей имею в виду. Понял. Так что делать с русскими? Их можно всех убить или их нужно... Да убить? нет, огородить, чтобы они там себе жили, главное, никому не мешали. забором их обнести. Будем на дронах Такое летать, смотреть. Утенец, там. Вы ответственный человек. Вы хотите, чтобы рядом с вами неопределенное количество лет существовало государство, враждебное по отношению к вам и вообще внутри себя неопределенное, да? То есть я вы... хочу, я хочу, чтобы они не лезли, построить большой забор, чтобы Но можно так было, допустим, да, на да, каких нибудь да, так столб... бывает, да, так не бывает. Вы, у вас ну... есть сосед, в принципе, есть сосед у вас? Или я, в я нет, я в частном доме живу, э, как бы ну есть? ну есть, только я специально себе большой участок, э, как бы это, чтобы с одной стороны соседа было там минимум три света. С другой стороны, до седа минимум 50 метров. Так, Какой чтобы... в Украине носили. так работаете по отношению к своим соседям? Я себе живу спокойно, да и живу. Я не мешаю никому. Я знаю, Это что я могу напоминает мешать. напоминает какую-то Колумбию или какой-то гетто где -то, -то Южноафриканской республике. Смотрите, я, я, живу, я живу в частном доме. Я знаю, что я достаточно громкий человек. Я знаю, что я могу мешать окружающим. Я делаю все условия, так чтобы я себя не ущемлял и не ущемлял соседей. То есть я сделаю удобно. Хорошо жить в Украине, надо иметь высокий забор, достаточно. Нет, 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 не, не высокий забор. Я говорю, расстояние, чтобы когда я занимаюсь чем-то громким, чтобы я не мешал соседу. Забор. Забор а, это а такой, чтобы а собака а не перепрыгнула. Ваш да, сосед там иногда может там тоже кричать, тоже вам мешать. Вот, именно для этого я делаю, чтобы мы друг друга не тревожили. Чтобы не было проблем. Чтобы мы всегда улыбались друг другу. Я не мешаю жить соседу, сосед не мешает жить нет. Благодаря моим усилиям. Так это так получается строить хорошее будущее, дистанцироваться от людей? Нет, делать все так, чтобы не мешать людям, допустим. Вот я, достаточно громкий человек, я свое помещение, в котором я сижу. Да, в котором я шумлю. Я его обешумливаю, чтобы не завожаты, чтобы не мешать соседям. А если ваша собака громко лает, они слышат, надо ему... Поэтому свою замечательную собаку я к себе забираю в студию, и она громко лает на дроны именно из студии, в которой я сижу. Ну, знает, дистанцирование, атомизация. Это не дистанцирование, это... Сделать так? Чтобы ну, не мешать говорил, соседям. Есть сосед у вас? Почему ну. не пойти, не сказать: здоров сосед, как ты живешь? Так я вижу, с каждым с соседом. Я тебя, общаюсь. Есть, они книги читают. Я общаюсь. У нас, у нас все нормально. У нас все нормально. Не мы общаемся. Нет, вы не поняли. Мы общаемся, но когда Давайте я начинаю. Давайте переносим на Россию. Сейчас у вас есть сосед Россия. Вы говорите, надо поставить ров, чтобы они к нам не лезли, да? Они Нет, не будут вам, хочется, они хочется, вам, хочется, вам хочется, чтобы. Хочется, вот они а хотят жить в Советском Союзе. Ну, пускай себя в Советском Союзе. Вот, Только леви. они пытаются его нести к нам. То есть я, когда иду к соседу в гости, да, вот у меня сосед, я сейчас в доме живу. Когда иду к соседу, я не несу свои правила. Я одеваю тапочки там, где он не говорит. Я хожу там, где по, по, по тем тропинкам, которые просто, он не говорит. Вот, я просто хочу сказать, Украина сказала так вот Россия все равно, что там происходит. И то, что Украина сказала, все равно, что происходит в России, вот она сейчас это получила, потому что в России сейчас э, тихий ужас, а дальше будет громкий ужас, Понимаете? И это потому, что вам все равно, только бы они были подальше от меня, я им не мешаю, и они чтобы мне не мешали. Ну, мне, ну, нет, вы не правы, вы не правы с, моим, с моей риторикой, скажем так. Я имел совершенно другое. Я имел в виду, что вот если они хотят себе строить политику а Советский Союз, то пускай делают, только не мешают соседям вокруг. То есть не лезут не в ту же самую Грузию, в Украину, Молдову и так далее. Понимаете, я вот это имел в виду. Они хотят жить так, пускай они себе так живут. Я не могу... Вы хотите, хотите, жить в безопасности? Что, теперь мне нужно выкопать Укра... Харьковский океан на месте России или что? Желтый ну крокодил. они же они же ш... они замерзнут они да. вы понимаете вы понимаете нужно смотреть на это трезво никуда они не не денутся но как-то заставить их чтобы они жили тихо спокойно сами с собой это возможно а вот чтобы они исчезли к сожалению нет ну и плюс опять же для равновесия Ну нужно показывать так ты будешь плохо кушать кашу будешь такой как Маскаль. То есть нужно кого-то пример ставить детям, понимаете? Нет, я, я вас поддерживаю, это не проблема, один человек с этим справиться не может, но государство Украина должна, э, должно заниматься сосед... соседом, должно заниматься. Вы понимаете, И я это... считаю, самой большой проблемой Украины это в том, что мы в 90-х годах начали украинизацию. Если бы мы в 90-х годах начали украинизацию, это бы не... было бы намного меньше проблем. Были бы проблемы все равно с Россией, но их было бы намного меньше. Проблема не в русской культуры, потому что. У них культуры Лев... нету. Не может быть проблема в культуре, которая не существует. Но это уже другое. Подписывайтесь на канал. Посылания в описании. Стримы каждую ночь. Все будет Украина.